Синопред екстракт лікує нежить, а не симптоми. Обирай доведену ефективність синопред екстракт. Путин опять убил украинских детей, которых еще не успел украсть. И показал Трампу, как он жаждет мира. Супермен, нутрициолог, матер Бровди и команда разнесли в пух и прах еще несколько. Российских НПЗ посадив их нефтепереработку на строжайшую диету. Китай ответил украинскому президенту. Главные новости дня покажем и расскажем здесь и сейчас. Это программа «20 минут». Я Ирина Узлова. Все что нужно знать о государстве-террористе Путине и их стремлении к миру. Уместно отмечает глава Офиса президента Украины Андрей Ермак и показывает кадры. Кадры, которые должен без устали крутить весь цивилизованный мир сутками и реагировать на них, если не хочет, такого можем повторить от Путина. Это кадры специального, прицельного, геноцидного попадания двух российских ракет в обычный жилой дом в украинской столице. Вот такой выбор делает Ганнибал Путин. И на завтрак, и на обед, и на ужин. РФ выбирает баллистику, а не переговоры. Уже сорваны все дедлайны, испорчены десятки возможностей для дипломатии. Россия должна чувствовать свою ответственность за каждый удар, за каждый день этой войны. Реагируя на атаку, президент Украины Владимир Зеленский обратился к Китаю и Венгрии. От них А тих, хто за кулісаміністова принципиально і финансово поддерживает путінську убийственную війну, ми ожидаем чіткої позиції. Ведь публично эти страны неоднократно призивали к прекращению війни і мирному урегулювання конфлікту. Так, от, неуважаемые господа, ваш Мы очікуємо реакції Китаю на те, що відбувається. Китай неодноразово закликав до нерозширення війни та до припинення вогню. Цього немає через Росію. Ми очікуємо на реакцію Угорщини. Смерть дітей повинна спричиняти точно більші емоції, ніж будь-що. Ми очікуємо на реакцію кожного у світі, хто закликав до миру. А зараз частіше мовчить ніж займає принципові позиції. І вже точно час нових жорстких санкцій проти Росії за все, що вона робить. Вже зірвані всі дедлайни, зіпсовані десятки можливостей для дипломатії. Росія повинна відчувати свою відповідальність за кожен удар, за кожен день цієї війни. Вічна пам'ять усім жертвам Росії, не розпространяти конфлікт з поля боя, не усилювати ескалацію бойових дій, не розжигати огонь. Вот, о таких принципах сьогодні вспомнили в Китаї з такими призивами, яка внимання всім сторонам кризиса, як Китай називає війну. они заявили и вышли. Вот так Китай отреагировал на одну из самых массированных атак по столице Украины, предлагая избегать дальнейшей эскалации войны и создать условия для политического урегулирования конфликта. Совершенно нечеткую позицию, хоть мы ожидали иной Пекина, озвучил представитель Министерства иностранных дел Китая Го Цзякунь. Мы считаем, что все стороны должны придерживаться общей, всеобъемлющей, основанной на сотрудничестве и устойчивой концепции безопасности, а также работать над содействием политическому урегулированию кризиса в Украине, мы призываем все заинтересованные стороны придерживаться трех принципов. Не распространять конфликт с поля боя, не усиливать эскалацию боевых действий и не разжигать огонь. Они важны для деэскалации ситуации и создания условий для политического урегулирования кризиса нефть российскую не покупайте, санкции ей обходить не помогайте и запчасти для дронов не поставляйте. Это должны быть три принципа для Китая. Наверное, он об этом забыл. А эта смертоносная атака по Киеву одна из крупнейших за последнее время. Несмотря на то, что большинство вражеских целей удалось сбить силами ПВО, в столице есть значительные разрушения. Рассказал и показал место уничтожительных ударов России мэр столицы Украины Виталий Кличко. Часть ракеты дронов Камикадзе попали в обычные жилые дома, сложно объяснить цель врага, просто разрушать мирный город. Объяснение одно – распространить депрессию среди украинцев, сломать волю к борьбе. Другого объяснения Кличко, как и мы, не видит, как и военных целей возле этих разбомбленных домов днем с огнем не сыскать и не видать. Разрушена в хлам обычная пятиэтажка в Дарницком районе. Среди более 17 погибших четверо детей, младшей девочки три года. Просто ужасная ночь для Киева. Жахлива ніч для Києва. Багато постраждалих будівель. Ми бачимо це Дніпровський, Шевченківський, Голосівські, Діснянські райони. Цей не житлових будинки. Багато поверхки. Ми бачимо заклади освіти, транспортна інфраструктура. Скрізь на місцях ми бачимо, зараз працюють екстрені служби в Дарницькому районі. Зруйнований будинок, рятувальники шукають людей під завалами в центрі міста, влучання в, в троєльний центр, постраждали. житлові будинки. Много поврежденных построек в Дарницком, Днепровском, Шевченковском, Голосеевском, Деснянском районах. Это и нежилые здания, и многоэтажки, учебные заведения, транспортная инфраструктура, добавил Кличко. Везде на местах были задействованы экстренные службы. Завтрашний день, 29 августа, в Киеве объявлен днем траура в память о жертвах массированной атаки врага на столицу. В этот день будут приспущены флаги на всех коммунальных постройках города. К сожалению, почерк россиян от атаки к атаке Комбинированные удары по разным направлениям и системно наводкой на обычные жилые дома. Этой ночью это и обманки, герберы, шахеды, баллистика, крылатые ракеты, кинжалы. Рассказал подробности удара глава Киевской городской военной администрации Тимур Ткаченко. Более 20 локаций, больше сотни объектов. Впоследствии удара коснулись Дарнинского, Днепровского, Соломенского, Шевченковского, Голосеевского, Абалонского и Деснянского районов. Значительные повреждения жилой застройки Дарнинского и Днепровского. В Дарнинском районе россияне прямым попаданием уничтожили целую часть пятиэтажки. Пострадали девяти, шестнадцатиэтажные жилые дома, частный дом, парковка, детский садик, рассказал Ткаченко. В Днепровском районе повреждена жилая 25-этажка. Дрон попал во двор рядом с девятиэтажкой, горели авто. В Соломенском районе горел частный жилой дом, пожар локализован. Шевченковский район тоже сильно пострадал. Несколько нежилых построек, офисы, автомобили обычных киевлян. Для вот таких масштабных и все более болезненных ударов, задевающих невероятное количество людей, Россия все чаще применяет скоростные реактивные шахеды. Объяснил особенности удара в ночь на 28 августа. Начальник управления коммуникации командования воздушных сил ВСУ Юрий Игнат, Он отметил, ночная комбинированная такая РФ была реально одной из крупнейших. Было когда-то 840 воздушных целей, таков антирекорд, сейчас видим 629, но ракет больше, чем тогда, и враг уже чаще применяет дроны с реактивными двигателями, то есть скоростные беспилотники, которые тоже присутствовали этой ночью, использовались на разных направлениях. Какая еще особенность этой атаки? Здесь, пожалуй, весь мир должен увидеть уникальность атаки в том, что два прямых попадания крылатых ракет пришлись в жилой дом. Думаю, что эти кадры будут прокручивать. С самого утра более 500 спасателей, более тысячи полицейских работали по всему Киеву после очередной жестокой атаки ракетными беспилотниками. Удар по столице, атака на нее длилась более 9 часов. Россия воевала с жилыми домами и школами. Все это целенаправленное безжалостное убийство, констатирует глава украинского правительства Юлия Свериденко. Атака на столицу длилась более 9 часов. Россия била по жилым домам, школе, торговым центрам, исключительно по гражданским целям. Это сознательный террор против мирных людей. Москва еще раз цинично использовала добрую волю союзников Украины, чтобы выиграть время и расширить убийство. Это массовое убийство, хладнокровное и безжалостное. Да вы что, какие мы убийцы? Мы с детства за переговоры, а объем исключительно по наемникам НАТО. В Кремле цинично прокомментировали масштабный удар по Киеву. Шавка Путина заявил, что Россия сохраняет заинтересованность в продолжении переговоров, отметил Дима Песков, но при этом добавил, что никаких договоренностей по воздушному перемирию с Украиной не достигалось. Спасибо, мы заметили, а также почувствовали. Еще Песков сказал, что якобы российские вооруженные силы успешно наносят удары по военной инфраструктуре Украины. При этом он цинично добавил, что российские убийцы сохраняют заинтересованность в продолжении переговоров. Отвечая на вопрос о перспективах прекращения огня, Песков сказал, что все, что может способствовать миру, следует обсуждать стерженно. Специальная военная операция продолжается. Вы видите, что также продолжаются удары, собственно, по объектам российской инфраструктуры, причем зачастую по российской мирной инфраструктуре со стороны киевского режима. Свои задачи выполняют и российские вооруженные силы. Они, как было заявлено, продолжают бить по объектам военной и около военной инфраструктуры. Удары успешные, цели уничтожаются, специальная военная операция продолжается. Одновременно с этим Россия сохраняет свою заинтересованность в продолжении переговорного процесса с тем, чтобы именно политико-дипломатическими средствами достигнуть тех целей, которые перед нами стоят. Ранее Министерство убийств РФ цинично отчиталось обычной формулировочкой о достигнутых целях и поражении всех назначенных объектов, соврав, что били по военно-промышленному комплексу. Вооруженными силами Российской Федерации нанесен групповой удар высокоточным оружием большой дальности воздушного базирования, в том числе гиперзвуковыми аэробаллистическими ракетами «Кинжал» и ударными беспилотниками по, вниманию предприятиям военно-промышленного комплекса и военным авиабазам Украины, заявили в Минобороны страны-агрессора. Это так они окрестили разрушенную целую секцию жилого дома в Дарницком районе, видимо. Все это, как по мне, показывает одно. Путин приблизился к желанию завершить войну ровно не на йоту. А может, это я ошибаюсь? прав, к примеру, Стивитков, спецпредставитель Трампа, который только давеча заявил Fox News, что Путин искренне, искренне готов завершить войну уже до конца года. Вот вся его искренность сегодня на лицо. Насколько же неверны мои ощущения, я спросила у советника главы Офиса президента Украины Михаила Подоляка. И он надо же, почему-то он больше склонен согласиться со мной, чем с Витковом и компанией. Некоторые люди серьезно говорят, что на столе лежат мирные предложения от России. Вот это и есть мирные предложения Москвы, четко зафиксированные военные преступления и преступления против человечности. Витков, например, серьезно уверял, что Путин якобы предлагает настоящий мирный план. Извините за сарказм, но мирный план Путина можно описать одним словом ⁇ капитуляция Украины. Никаких переговоров в привычном понимании Россия не хочет и не предлагает. Ее стратегия – не прекращение огня, а целенаправленные удары по жилым кварталам, убийство мирных жителей и шантаж. На столе нет мира, есть только ультимативные и абсолютно нереалистичные требования капитуляции, с которых Москва и начала эту войну. Для Путина война – это и есть способ сохранять собственную субъектность и держать страну в режиме агрессии. Поэтому говорить о реальных переговорах сегодня просто не приходится. Преднамеренный удар нанесли российские убийцы и по нашим поездам, по поездам Интерсити, повредив те составы, которые должны были отправиться рейсом Киев-Харьков. Также российская ракета попала по сортировочному депо новой почты в Киеве. В результате удара ранены трое работников. А вот вам и разница. В России беспилотники большего наказания атаковали железнодорожную станцию «Кряж». Три поезда отменены, 10 задержаны, пожаловались в Куйбышевской железнодороге, которая после тамошнего НПЗ раз, а два, как и вся железка, задействована в обеспечении логистики военной врага. А вот и они, самые справедливые и эффективные в мире удары, слова и санкции, которые понимает Путин, в которых слабоваты все, типа, сильный мир сего и очень даже сильна Украина. В Самарской области и Краснодарском крае РФ после очередной атаки дронов в ночь на четверг 28 августа вспыхнули синим праведным огнем сразу два нефтеперерабатывающих завода. Один из них – Куйбышевский НПЗ в Самаре, пожар там до самого неба. Губернатор Самарской области Славка Федорищев подтвердил атаку на регион. Он отметил, что и в аэропорту Самары как-то было тревожно, и вводились временные ограничения на взлет и посадку самолетов. Астра также написала, что в Краснодарском крае после атаки беспилотников горит Афибский НПЗ, который раз к ряду каждый раз все горячее. Пока крепчает шиза Путина в виде бомбежек наших мирных домов, удары по российским НПЗ будут только нарастать. Иначе он просто не понимает, базирует политолог Игорь Челенко. Россия стремится полностью отключить Украину от тепла и света в предстоящий отопительный сезон. Фактически она уже сейчас действует в этом направлении. Кроме ударов по гражданской инфраструктуре, целенаправленно поражаются промышленные объекты, необходимые для работы наших ТЭЦ подстанции и другие узлы энергосистемы. Все это направлено на то, чтобы лишить страну возможности подготовиться к зиме и оставить миллионы людей в темноте. Это используется Москвой как инструмент давления на Украину и на Запад. Но Украина не ограничивается только обороной. Мы видим их действия и отвечаем как усилением ПВО, так и асимметричными ударами. В частности, по словам Мадяра, на сегодняшний день уже около 21% российских нефтеперерабатывающих заводов выведено из строя. Это демонстрирует, что у нас есть возможности для ответных действий и реального давления на военную экономику России. Разница лишь в том, что наши удары направлены против промышленных объектов, которые обеспечивают финансирование российской армии и оккупационных сил, тогда как Москва сознательно уничтожает железнодорожные